Сегодня в нашей увлекательно-познавательной газете рассмотрим такой вопрос, как питание хорьков. Великий и могучий интернет подсказывает, что им нужно давать мясо, морепродукты, каши и вареные яйца. И вот тут я представила, как хорек себе в лесу варит яйца и кашу. Записываем и запоминаем. Хорьки едят мясо, мясо и еще раз мясо. Иногда им можно дать перепелиное яичко, сырое. Для тех, кто не хочет усложнять себе жизнь, есть список рекомендованных кормов. И нет, это не специальные какие-то корма для хорьков, обычные кошачьи. Просто если вы будете не совсем правильно кормить вашего хорька, то у него полетят почки, как мы говорили в предыдущих видео. А еще у него полысеет хвост. Он вообще весь может полысеть. И у вас будет не хорек, а вот крыса, про которую часто на улицах спрашивают.